Здравствуйте! Подружнее! 3-4! Сегодня мы вам покажем сказку, которая называется «Кошкин дом». А написал ее кто? Знают. Итак, начали. Бом-бом-бом-бом, тили-тили-бом-бом-бом-бом, тили-тили-бом-бом-бом-бом-бом, тили-тили-бом-бом-бом-бом-бом, тили-тили-бом-бом-бом-бом, тили-тили-бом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 , тили-тили-бом-бом-бом-бом, тили-тили-бом-бом-бом-бом-бом, тили-тили-бом-бом-бом-бом-бом, тили-тили-бом-бом-бом-бом, тили-тили-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом. На дворе, высокий дом на дворе. Тили-тили-бом-бом-бом, старенькие лесные, окна расписные, а на лестнице ковер, шитый золотом узор. По узорному ковру сходит кошка к утру, у нее у кошки на ногах сапожки, а в ушах сережки. На сапожках лак-лак-лак, а сережки бряк-бряк-бряк. На сапожках лак-лак-лак, А сережки бряк-бряк-бряк-бряк, бряк-бряк-бряк-бряк. Платье новое на ней стоит 1000 рублей. на 2000 весьма. Золотая, золотая, золотая бахрома. Выйдет кошка на прогулку, да пройдет по переулку. Смотрят люди, не дыша, не дыша, не дыша, не дыша. Да чего же хороша? Хороша, хороша, да чё же хороша, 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 да чё же хороша. Да нет, так она сама, как узорная тесьма, как узорная тесьма, золотая бахрома. Да не так и тесьма, как у Боди дома. Хороша, хороша, да чего же хороша, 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 да чего же хороша. Богатый кошкин дом, мы и сказку поведем. Посиди да погоди, сказка будет впереди. Жила-была кошка на свете, заморская, ангорская. Жила она не так, как другие кошки. Спала не на рогожке, а в уютной спаленке, на кроватке маленькой. Укрывалась алым, теплым одеялом, и в подушке пуховой утопала головой. Тили-тили-тили-бом, был у кошки новый дом. Ставеньки резные, окна расписные, а кругом широкий двор, с 4 сторон забор. Против дома у ворот жил в сторожке старый кот. Подметал Век он дорожку. в дворниках служил, дом хозяйский сторожил. Подметал дорожки перед домом кошки. У ворот стоял с метлой, посторонних гнал. Долой! Кэш! Вот пришли к богатой тетке два племянника, сиротки, постучались под окном.
племянников не счесть, и всем охота пить и есть. Скажите нашей тетке. Скажите нашей тетке. Мы круглые сиротки. Круглые сиротки. Изба у нас без крыши. А пол прогрызки. Мыши. А ветер дует в щели. Хлеб давно съели. Скажи своей хозяйке. Скажи. Пошли вы, попрошайки. Небось, хотите сливок? Вот я вас за загривок. Котята были у ворот, поесть они просили. Какой позор! Была сама котенком я когда-то. Тогда в соседние дома не лазили котята. Чего от нас они хотят? Бездельники и плуты. Для голодающих котят есть в городе приюты. Нет, от племянничков житья. Так ведь их вредить надо. Сейчас придут мои друзья. Я буду очень рада. Богатый кошки в гости пришел. Известный в городе козел. С женой седой и строгой, косой и длиннорогой. И снова явился больной. Петухом наседка. И в мягкой шале пуховой пришла свинья-соседка. Соседка? Ой! Козел, козлович! Как дела? Я вас давно к себе ждала. Мое почтенье, кошка, промокли мы немножко, застиг нас дождик на пути, пришлось нам по лужам идти. Да, мы сегодня с мужем все время шли по лужам. Привет, мой пес. Благодарю, куколику. А вас, куманасетка, я вижу человек. Надеюсь, вам право велико, живете очень далеко. Мы, бедные наседки, такие домощенки. А здравствуй, тетушка свинья, как ваша милая семья. Спасибо, кошечка. Хрю-хрю. Я от души благодарю. Я и семья, покуда живем совсем другого. Своих маленьких поросят я посылаю к лишь сад. Мой муж, мой муж, за домом. Вот собой знакомым. Сейчас пришли мы вчетвером взглянуть на ваш чудесный дом. О нем весь город говорит. Мой дом для вас всегда открыт.
мебель несъедобна. Ой, сидеть на ней удобно. Признаться честно, мы с козлом есть не привыкли за столом. Мы любим на свободе, обедать в огороде. Но посади свинью за стол, я ноги положу на стол. Ой, Ага. Вот потому о вас идет весьма дурная слава. Скажите, пожалуйста, а в какую комнату ведет вот эта дверь? Направо. Направо шкаф, мои друзья. Ага. Я вешаю в нем платье. А налево спальня моя. С лежанкой, кровать. Смотри, перина чистый пух. Она цепляется от внизу. куда пойдем дальше? А я это... Что? Это что? Где? Вот здесь. Вот, подожди. Вот тут должно быть. Это у меня обновка. Стальная мышеловка. Ну ладно. Ну ладно. Мышей ловить я не люблю. Я мышеловкой их ловлю. Чуть только попадет. Ой, ой. Вот, и сразу хлопнет крышка. Я из Заморской, мой прадед вот Ангорский. Да. Да. Зашли Василий Верхний свет, покажи. Ангорский заметил. Ой. Как он пушист, Как он хорош. Как он пушист. ко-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 ко. Как он хорош. У меня чуть-чуть похож. Похож, похож. У меня Ой-ой-ой-ой-ой-ой. купила пианино, я ладного осла. Весною каждый день я беру уроки пения. Да. Ой, какие зеркала. И в каждом вижу я козла. Протри как следует глаза. Здесь в каждом зеркале коза. Нет, вы ошибаетесь, друзья. Здесь в каждом зеркале свинья. Какая там свинья? Здесь только мы. Петух и я. Соседи! Петух и я. Да какие же повести мы будем это спать? Почтенный хозяин, ты спой нам и сыграй. Пускай с тобой споет петух. Хвалиться неудобно, но у него отличный слух. И голос бесподобный. Пою я чаще по утрам, проснувшись на насесте. Хозяюшка, ну если так удобно вам, споем мы с вами вместе. А я этого только и жду. Ах, спойте песню, вроде старинной песни. В саду. Да-да, в саду, в капустном огороде. А куда ты удалилась? Кукареку, кукареку, кукареку. Куда? Как я счастлив, что не слышу твой прелестный голосок, твой прелестный голосок. Слушай, дурень, перестань есть хозяйскую герань. Ты попробуй, очень вкусно, точно не жуешь капусту.
Вот еще один прошел. Съешь тебе такой цветок. Всех прекраснее на свете ты красавица моя, всех прекраснее на свете ты красавица моя, ты красавица моя. Бесподобно! Браво, браво! Вы спели на славу! Спойте что-нибудь опять! Нет! Давайте танцевать. Я сыграть на пианино, котельон для вас могу. Нет, сыграй головка с Лидой! После пляску на лугу. И душевный танец звонкий мне, пожалуйста, сыграй. А мне, дружок, три поросенка. Лайк куриный. Ну не могу же я, простите, угодить вам всем. А вы пляшите, что хотите. Лишь бы был веселый Пожалуйте, готово. Подождите, зато больше всех у нас уютно и тепло. Ага, давайте сказку сочиним. Давайте. Начнет козел, петух за ним, затем коза, потом свинья, а после курицы и я. Начинаем сказку сочинять. Давным-давно жил-был король. Климат-чудо, климат-чудо. Капусту ел. И рыл навоз. И как-то раз
путь. Хозяйке надо отдохнуть. Ну, хозяюшка, прощай. Я от души благодарю. Прошу вас в воскресенье ко мне на день рождения. А я прошу вас в среду пожаловать к обеду. В простом курятнике моем жена мы с вами поклюем. А после вот и на насесте подрезаем свадьбы. А мы попросим вас прийти во вторник вечером к 6. Я обязательно приду. Хоть я и домоседка, в гости езжу редко. Не забывайте меня. Соседка, с нынешнего дня я ваш слуга до смерти. Пожалуйста, поверьте. Ну, Что? моя, прощай. Не ожидала? Меня почаще навещай. Хоть не богато я живу, но каждый царь в своем грибу. Прощайте, до свидания. Спасибо за компанию. Я и Василий Старый Кот друзей проводим до ворот. Василий, иди сюда. Какой прекрасный был прием! Какой прекрасный был прием! Какой чудесный Кошкин дом! Какой чудесный Кошкин дом! Какая вкусная пирога! Какой прием! Дух перестань, а что ты дух перестань? Какой прекрасный был прием! Какой прекрасный! Какой чудесный! Какой чудесный Кошкин дом! Какой прекрасный был прием! Василий, Старый Кот, гостей проводим до ворот. Пускайтесь осторожно, там оступиться можно. Подожди, папки ваши. Поможете. Василий, приходите. Налево там канава, пожалуйста, направо. Ну, меня придержите. Хозяйка и Василий, усатый старый кот, не скоро проводили соседи до ворот. Овечка с овечком, снова разговор, а дома перед печкой огонь хорошо ковер. Еще одно мгновение, и легкий огонек сосновые поленья окутал, обволок. Побрался по обоим, вскарабкался на стол и разлетелся роем златокрылых пчел. Вернулся кот Василий, и кошка вслед за ним, и вдруг заголосили. Пожар! Гори! С треском, щелканьем и громом стал огонь над новым домом. Озирается кругом, машет красным рукавом. Как увидели грачи, это пламя с каланчи, затрубили, зазвонили. Загорелся Кошкин дом. Загорелся, загорелся. Пожар, пожар, пожар. Пожар, пожар, пожар. Бежит, бежит, Курица с ведром, бежит, бежит. курица с ведром. А за нею по месту с факелом бежит петух. Эй, пожарная бригада, папа,
таращите глаза. Это я. Воду ведрами носите, чем пожар тушить мы будем? Где мы воду раздобудем? Ты не знаешь ли, вора, где тут был пожарный кран? Ты не знаешь ли, овечка, где была на медне речка? Я сказать вам не могу. Мы живем на берегу. Была ли там речка? Нет, не дай мне скривичка. Ну вот этих толку мало, прибежались чем попало. Эй, работнички, бобры, разбирайте до поры. Балки жаркие тушите, балки жаркие тушите. Вот уж скоро на свеча загорится калача. Мы бобры, народ рабочий. Свари бьем с утра до ночи. Поработать мы не прочь. Если надо, значит сможем вам помочь. Все заборы мы обрушим, на земле огонь потушим. Не позволим мы огню расползаться по огню. Погоди, скорее попёр. Для чего забор? Дом не спасите, наши вещи носите. Попроси, чтобы мебель выносили. Не спасете вы добра, вам себя спасать пора. Вылезайте, голый кошка, из чердачного окошка. Становитесь на карниз, из карниза прямо вниз. Берегись, ударит балка. Торопитесь, рухнет крыша. Что такое? Я не слышу. Что такое? Разбегайтесь, кто куда? Ой, беда. Ой, беда. Ой, беда. Ой, беда. Вот и рухнул кошкин дом. Погорел совсем давно. Черный дым по ветру стелется. Плачет кошка погорелица. Нет ни дома, ни двора, ни подушки, ни ковра. Вот шагает по дороге, вот Василий хромоногий, потыкаясь, чуть бредет, кошку под руку ведет. Василий, мой Василий, где теперь я буду жить? То я буду сторожить. Вот теперь. О, вот шагает по дороге. Слушай, Василий, а нас гулять не пригласили. Не пойти ли к петуху? Там перина на пуху, на тяжелых пух куриный. Все ж перина как перина. Что ж, хозяюшка, пойдем ночевать в куриный дом. Пойдем, Вася. Вот шагает по дороге. Вот Василий хромоногий, потыкаясь, чуть бредет, кошку под руку ведет. На свет бабушки щурится, тут живут петух и курица. Мама,
подложусь я вместе с вами, обдаю я с петухами, не смыкаю ночью глаз. Полночь петь мне в первый раз. Только я глаза закрою, надо петь перед зарею. На заре опять стою, в третий раз для вас пою. На часах стою я сутки, а покоя ни минутки. Слышь, мой петух, у него отличный слух. Даже с курицей знакомой не могу я поболтать, чтобы время скоротать. А зачем же в эту среду ты звала к себе к обеду? Я звала не навсегда. Не навсегда. И сегодня не среда. Может, я по часовой, у меня растут цыплята, молодые петушки, проченазорники, горлодеры, забияки. Целый день проводят в браке, ночью спать нам не дают, раньше времени поют. Вот смотри, дерутся снова. Кукареку, бей Ебова! Тебе я его собью! Кукареку, заклюю! Ах, разбойники, злодеи! Вот, уходи, кума, скорее! Уходи. Поезд начнет с собой, попадет и 12 с тобой. Эй, держи на ложку! Дай красу на лёшку! Шлю ножки Идем, Ваня. Соседи-то! Там живут коза с козлом! Пошли, Лети! Грядет Василий год, хозяйку под руку ведет. Вот перед ними старый дом на горке у реки. Коза с козлом перед окном играют дураки. Ты с ума сошла, коза! Бьешь десяткою туза! Что ворчишь ты, бестолковый? Бью десяткую бубнова! Бубны козыри у нас! Мы были в прошлый раз, а теперь наш козырь крестик. Да пропади ты с ними вместе! Надоела мне игра! И поспать давно пора, нынче за день я устала! Нет! Начнем игру сначала. Кто останется из нас, дурака, на этот раз? И без карт я это знаю! Ты! Потише! Забодай! Борода твоя долга, да не выросли рога. У меня длиннее вдвое, живо справлюсь я с тобою. Ты уж лучше не шути. Ой, Ой,
засраночек едят 10 толстых поросят. 10 толстых поросят. Опа! Поросята по лесам слушаться команды. Пойло раньше стариков, пятачком не лезьте. Минут 10 пятачков. Сколько это вместе? Ай-рули, тут полтинник вместе. Ай-рули, тут полтинник вместе. Ох, как весело поют. Мы нашли с тобой приют. Постучимся к ним в окошко. Кто стучится? Кот и кошка. Ты пусти меня, свинья. Я осталась без жилья. Буду мыть тебе посуду. Поросят качать я буду. Не твоя кума печаль, поросят моих качать. А помойные корыто хорошо, хоть и не мыто. Не могу тебя пустить, в нашем доме погостить. Нам самим простора мало. А вернуться негде стало. Велика моя семья. Муж кабан, да я свинья. Да еще у нас 10 малолетних.